И всем привет, ребят! И сегодня я вам покажу, как создать рублевый кошелек на Киеве, если вы живете в Казахстане и у вас, казахстанский номер. Вы делаете так. Так, вы нажимаете сюда, вот, у меня тенге, работа со счетами, вот, вы переходите сюда, нажимаете основной, вот, основной, и это основной, новый, и нажимаете новый счет. И вот тут евро, рублевый и USD. Выбираете рублевый и создать. Я согласен с вами оферты. Все. Мы создали наш рублевый кошелек. Вот. Вот наш рублевый кошелек. И обновляем страничку. Вот. У нас все есть. Рублевый. И если вам понравилось, ставим лайки, подписываемся на канал и ждем новых серий. Всем удачи, всем пока.